Да, я боюсь упасть на самолете не потому, что это высоко вероятно, а потому, что мне не нравится процесс падения на самолете. Каким я себе его представляю. Просто в автокатастрофе смерть быстрая, да? Что ты там едешь, просто такой, блядь, и умер, все. Это все, что ты успеешь. Умер, все. Конец. В самолете вы минут 10 падаете. И ты сидишь и такой, ебаный рот. Че попёрся на это Бали? Отдохнул, нахуй. Умер, блядь, отдохнул. Там, я знаю, самолет, там еще по-любому начнется вот это, поднимите спинки кресел, мы падаем, да. Мужчины, мы умираем, опустите подлокотники, пожалуйста.